там едем, да. Вот. Мы едем в московский цирк, вот. Это воскресенье, вот, значит, там уже выехали, мы тут едем. А, сейчас мы опять стоим в пробке, ну, в общем, это же Москва, все как обычно. Вот. А, ну, что, ну, его пожелание бы поскорее бы уже приехать. Поскорее бы уже приехать, да. Сички ты наш, наш приятель там, майки, башти, сички ты там. Чуть-чуть вцелели, куда гледа? Видите, какая глядка имелась от нас, видите, какая глядка. Очень спасибо. На света, даже як у неї на яку лов'є. Ну, сам раз, нинче видях дресировка на лове, дресировка на мечка. Мечката най-много ми хареса всичко. Най-много ми хареса също и ефекти със светлина. Давай, work it. Ами, циркът беше просто невероятен, нямам думи. Най-много ми харесаха акробатичните номера, бяха изпълнени с много грация и красота, а светлинните ефекти бяха просто уникални. Общо взето беше едно невероятно преживяване, което с удоволствие бих повторила. Този цирк е едно незабравимо нещо в живота ми, защото в България, там където аз живея, там няма такива големи циркове, такива големи акробатични номера. Там светлини много хубави. Ну и я се оплаших, когато един я так скочи и падна надолу от един батут такой. Я се оплаших, но много е хубаво. Tôi rất là thích sau khi tôi xí xong tôi cảm thấy rất là vui và tôi rất thích nhất là cái khúc mà những cái con khỉ nó nhảy rất chúng ngứa chúng xiết rất là hay và chúng rất thông minh. Yes. Dạ, nó thấy rất là hay. Em thích nhất là tiết mục con mấy con sư tử nó ra, nó phơ vơ, nó đánh, nó thấy rất là hay. Guys, what expressions do you feel today in the circus? On the circus, it was so funny. And when those two men, one with the long pants, he was the most funniest, and the bald one, he was really good. The last one with the lions, it was really interesting. Kumar, what about you? The lion part was very nice. The lion doing the stunts. And I liked what the monkeys did all around the way. It was nice and funny. Rahul? The circus was really interesting. The monkey part and the dog part, I liked it so much. Even the lines in which at the end it came, it was really superb. And you? I like to go to the circus and
As he said, the two men were very nice and I was very happy to see my Indians there. В цирке было очень интересно, больше всего понравилось лазерное шоу. Львы, это было очень интересно, когда лев еще вставал на лапки задние и хлопал, грубо говоря, в ладоши. В цирке было очень весело, понравились больше всего собаки, которые сидели за партами, учили считать и читать. Еще понравились львы и лазерное шоу особенно. Ну, мне больше всего понравился медведь, так как ему можно смело выдавать права. Он очень хорошо ездил на мотоцикле. Понравилось очень лазерное шоу, просто космическая аппаратура, действительно московского уровня.